Извиниться с ума. Я думаю, парень может выкрутиться, отшутиться как-то, ну, превратить это в шутку, чтобы это не стало каким-то неловким моментом и поводом для неловкостей. Просто извиниться, мне кажется, девушка любая поймет и поддержит. Попробовать еще раз. Извиниться. Она должна обидеться. Извиниться и все. Извиниться, спросите, не больно ли ей. Я считаю, не стоит унывать, если это только первый танец. Ведь ваш опыт будет все-таки впереди. Извиниться. Не обращайте на это внимание. Следует извиниться и больше не повторять таких ошибок. Извиниться и попросить прощения. Извиниться. Наверное, извиниться. Извиниться.